Приступим. Какие же артикуляционные упражнения нам помогут в постановке звука «р»? Это следующие артикуляционные упражнения. Лошадка, грибочек, гармошка, улыбка, лягушка и широкая улыбка, заборчик. На моем канале уже есть такие видеоролики, где я показываю выполнение этих упражнений, но сегодня я вам постараюсь показать наглядно. Первое артикуляционное упражнение – это лошадка. Дело в том,